Здравствуйте, зрители моего канала! В сегодняшнем видео я хочу показать вам новое пополнение своей коллекции фильмами на физических носителях. То есть это Blu-ray и Blu-ray в формате 4К. В сегодняшнем видео будет много иностранных изданий, в том числе 9 иностранных изданий в формате 4К, а также 4 иностранных издания в формате Blu-ray с русским языком. Такое вот начало. И как обычно я показываю иностранные издания с русским языком в самом начале. Сегодня, как я сказал, их 4 издания. И начать я хочу с фильма под названием «Заклятие». Такой вот ужастик. Видим, от режиссера «Пилы» и «Астрала». Здесь написано. Это у нас британское издание, и здесь присутствует русский язык. Видим, такая вот рекламка здесь присутствует данного фильма. И простая накатка от Warner Brothers. Это самый первый фильм из этой франшизы. И решил все-таки взять какой-нибудь фильм ужасов из франшизы «Заклятие». А именно первый фильм. Фильм «Заклятие». Далее переходим к следующей картине. И следующий фильм. Это у нас фильм американский «Смоки Бандит». Видим, машина. Здесь в главной роли Бёрт Рейнольдс. Это издание также с русским языком. Это уже немецкое издание. Что мы можем увидеть, если откроем. И увидим, что здесь на обложке перевертыш есть знак немецкий возрастной. То есть, поэтому мы можем видеть, что это немецкое издание. Давно хотел себе приобрести в коллекцию данный фильм. И решил наконец-то взять. Картина «Смоки Бандит». Такой вот фильм. Идем к следующему фильму. И следующий фильм — это анимационная картина. Анимационный фильм Дона Блута, известного режиссера анимации. И данный фильм продюсировали Джордж Лукас и Спилберг. Это достаточно известная картина «Земля до начала времен». Издание американское. И здесь присутствует русский язык. Точнее, можно сказать, что во всех изданиях, где этот фильм вышел на Blu-ray, присутствует русский язык, потому что, по-видимому, был всего лишь один вариант авторинга данного фильма. И поэтому во всех странах, где вышел фильм «Земля до начала времен» на Blu-ray, он должен быть с русским языком. Такое вот издание приобрел себе в коллекцию. Это не первый, не последний фильм в сегодняшнем видео про динозавров. В дальнейшем покажу еще один фильм про динозавров. От этого фильма переходим к последнему изданию с русским языком. И это картина под названием «Ночь в музее 2». У меня есть российское издание «Ночь в музее 2», но там издание, так можно сказать, локальное, в котором нету дополнительных материалов. А это издание международное здесь представлено. Само издание, видим, британское. Здесь 2 диска. Blu-ray и DVD. Также есть рекламка, информация о том, как цифровую копию с DVD-диска переносить. Такое вот издание «Ночь в музее 2». Наконец-то появилась международная версия данного фильма в коллекции «Ночь в музее 2». Это было последнее иностранное издание с русским языком. А дальше очень большое количество таких изданий будет, увы, без русского. Начать я хочу с известной комедии с Джимом Керри. Это фильм «Эйс Вентура. Розыск домашних животных». Удалось
по хорошей цене приобрести его в формате 4К. У меня он раньше был только на DVD, на Blu-ray с русским не выходил. И вот увидел такое издание, приобрел. Джим Керри. Есть два диска, 4К и Blu-ray. Здесь Blu-ray, как можно видеть, залочен на регион А. А с 4К диском такой проблемы нету, все нормально воспроизводится. И картинка мне здесь понравилась. Фильм Эйс Вентура «Розыск домашних животных». Первое 4К издание сегодняшнего видео будет в слипе. Далее будет сразу три анимационных фильма. Три анимационных фильма от студии Disney, два из которых вместе с Pixar. Первый из этих фильмов это фильм «Энканто». Хорошая картина. Давно хотел себе приобрести. Издание американское. Здесь реклама всякая. Видим здесь накатки. На 4К такая красочная накатка, а на обычном Blu-ray диске простая традиционная американская синяя накатка. Данный фильм выиграл Оскар в 2022 году за лучший анимационный фильм 2021 года. И поэтому хотел себе в коллекцию и наконец-то приобрел. Далее, еще один анимационный фильм. Это у нас Pixar и Disney. Это фильм «Лука». Тоже хорошая картина. Хотел себе в коллекцию, приобрел. И здесь накатки обе красочные, с разными рисунками. Мы можем здесь видеть. И действие данной картины происходит в Италии. Фильм называется «Лука». Disney и Pixar. И, наконец, еще одно издание Disney и Pixar, связанное с франшизой «Истории игрушек», а именно это полнометражная история База Лайтера. Фильм в русской локализации называется так «Баз Лайтер», по-английски просто «Лайтер». Такое вот издание, также американское, из той же серии, что эти два. И здесь также накатки, обе красочные, и на разных накатках разные, то есть на разных форматах разные изображения. Есть 4К и Blu-ray. У данных изданий здесь все без русского языка и обычно Blu-ray диски не залоченные на регион. Disney обычно такого не делает в современных изданиях. Таких вот три анимационных фильма от Disney в формате 4К. Далее еще один фильм от Disney, но на этот раз это у нас фильм Marvel, но издание с похожим дизайном. Это у нас четвертая часть Тора, фильм 2022 года, Тор, Любовь и Гром. Первые три части у меня в коллекции есть. И решил я приобрести четвертую часть приключений данного персонажа. Здесь на 4К красочная накатка, а на Blu-ray обычная синяя диснеевская. И всякие бумажки здесь представлены. Фильм, конечно, по отзывам получился хуже третьей части и других частей Тора. Но, в принципе, фильм более-менее. Тор, Любовь и Гром. Американское издание. Далее, следующая картина. И это опять же супергеройский фильм. На этот раз от Джеймса Ганна, который относится к расширенной вселенной DC. Это как бы такой сиквел, но совсем другой.
То есть в русской локализации этот фильм получил название «Отряд самоубийц. Миссия на вылет». А по-английски просто добавили спереди артикль «the». Получился «The Suicide Squad». Такое вот издание. Издание также американское. Здесь накатки простые. Двухцветные. И также несколько бумажек здесь представлено. Этот фильм относительно неплохой, а относительно первой части он имеет более высокий рейтинг от зрителей и критиков, но в прокате не дособрал достаточно денег. Фильм «Отряд самоубийц. Миссия на вылет». Далее, следующий фильм. Еще одно издание от DC. Это у нас фильм Mortal Kombat. И по-английски называется Mortal Kombat. И по-русски его также перевели. То есть сохранили название оригинальное. Не стали переводить как «Смертельная битва». Здесь видим рекламка. И здесь простые накатки у изданий. Фильм относительно неплохой, и в скором времени ожидается выход на большие экраны его продолжение Mortal Kombat 2. А это вот первая часть. Также у меня есть фильм в коллекции 95-го года, и поэтому решил себе приобрести и такое вот издание, фильм Mortal Kombat 21 года. Далее, следующая картина. Это еще один обладатель Оскара за лучший фильм в коллекцию. Это фильм «Все везде и сразу». Фильм от режиссеров Дэниелов. Фильм выиграл сразу 7 Оскаров. На церемонии 23 года, фильм 22 года. Здесь 2 диска, 4К и Blu-ray. И в данном издании обычный Blu-ray залочен на регион А. Видим здесь 7 Оскаров, в том числе лучший фильм, лучший актер второго плана и лучшая актриса второго плана. То есть там Джейми Ли Кертис, Мишель Ео и Куан Ке Хьюи. Вот эти 3 актера и актрисы выиграли здесь Оскар за данный фильм, а сама картина стала обладателем Оскара за лучший фильм. Все везде и сразу. Американское издание. Появился у меня наконец-то в коллекции данный фильм. И, наконец, последнее 4К издание в сегодняшнем видео. Это у нас фильм «Феррари». Фильм Майкла Манна. На данную картину я ходил в кинотеатр. Это на сегодняшний день последний фильм Майкла Манна. Здесь главную роль сыграли Адам Драйвер, который сыграл Энцо Феррари, Пенелопа Круз, которая играла его жену. Также здесь сыграла Шейлин Вудли. Такое вот издание. Это итальянское издание, единственное не американское сегодня. 4К издание. Здесь 2 диска. Обычный Blu-ray здесь залоченный регион Б. А вот с 4К такой проблемы нету. Вот я на этот фильм ходил в кинотеатр, поэтому захотел себе приобрести в коллекцию данный фильм. Фильм «Феррари». Также в сегодняшнем видео мог быть и 10-й диск, 10-й фильм в формате 4К, но он задержался, поэтому это последний в сегодняшнем видео, 9-й фильм. Фильм под названием «Феррари», картина Майкла Манна. На этом 4К издание все иностранные, но осталось большое количество иностранных изданий в формате Blu-ray. Начать я хочу с известной трилогии.
Трилогия под названием «Час пик». Здесь у нас в главных ролях снялись Джеки Чан и Крис Такер. Саму трилогию снял Брэд Ратнер. Такое вот издание выходило. Издание это американское и канадское. Есть американские значки и канадские значки. И это издание пятидисковое. Есть все накатки выполнены в едином стиле. Это первая часть. Далее «Час пик 2», «Час пик 3», видим в Париже. Далее бонусный диск к этому изданию. Но бонусный диск здесь представлен всего лишь один дополнительный материал продолжительностью примерно 20 минут. Вот ради этого дополнительного материала здесь сделали дополнительный бонусный диск. И также здесь есть дополнительный бонусный диск к третьей части. Стоит также отметить, что в данном издании первая и вторая часть не залочены на регионы, а вот третья часть, точно так же, как и в оригинальном американском издании, залочена на регион А. И также диск с дополнительными материалами к этой части, «Час пик 3», также залочен на регион А. То есть здесь нигде об этом не написано, но я проверил. Вот такая вот ситуация здесь с третьей частью. Но это не проблема для меня, потому что плеер поддерживает другие регионы. Такое вот издание, «Час пик», трилогия. В таком вот интересном издании с такой обложкой. «Час пик 3». «Час пик. Трилогия». Идем далее. И следующий фильм. Это у нас картина «Игры разума». Еще один обладатель Оскара за лучший фильм в сегодняшнем видео. Фильм Рона Ховарда. Здесь снялись Рассел Кроу и Эд Харрис. До этого у меня данный фильм был на DVD, а с русским он на Blu-ray не выходил. Издание американское, но решил себе приобрести такое вот американское издание. А это карточки, которые приобрел у себя. Видим по-русски «Игры разума». То есть это не из этого издания. И здесь мы можем видеть кадры из фильма. Видим Рассела Кроу. Такие вот карточки. И сзади уже показывал. Здесь такое вот изображение. Рассел Кроу «Игры разума». Приобретал отдельно и вложил сюда. Такой вот фильм. Как я сказал, он выиграл Оскар за лучший фильм. И решил приобрести его на Blu-ray. Фильм «Игры разума». Далее еще один такой фильм, который выиграл Оскар за лучший фильм. И это картина «Танцующий с волками». Фильм Кевина Костнера, который здесь выступил как режиссер. Также он выступил как исполнитель главной роли. Кевин Костнер, «Танцующий с волками». Это американское, точнее, канадское-американское издание. Такая вот накатка. Данное издание также залочено на регион А. Но проблем у меня нету. Стоит также отметить, что данный фильм выходил с русским в некоторых странах. Но русский язык там был представлен не звуковой дорожкой, а с субтитрами. А у меня есть плеер, который поддерживает внешние субтитры. Поэтому я решил взять издание подешевле. Поэтому взял такое вот американское издание «Танцующий с волками». В главной роли режиссер Кевин Костнер. Далее следующая картина. И это фильм ужасов, который называется «Пятница 13». Это первая часть. Видим необрезанная версия. Uncut. Такое вот издание. Стоило недорого. Простая накатка.
от Paramount. И простое оформление, и всякие замечания здесь представлены. Это известный фильм ужасов. У меня до этого не было ни одного фильма из данной франшизы. И сейчас вот появился первый фильм. Это именно первая часть. Пятница 13. Идем далее. И следующая картина. Это фильм с Патриком Суэйзи «Дом у дороги». Такое вот издание. Также американское. Открываем. Здесь два диска. DVD и Blu-ray. В данном издании Blu-ray диск залочен на регион А. Ну, говорю, это для меня не проблема. И стоило данное издание не так дорого, поэтому приобрел его себе в коллекцию. «Дом у дороги» с Патриком Суэйзи. Далее. Следующая картина. Это фильм «Радиоволна». Такая вот такая фантастика, связанная со временем. Здесь у нас снялись Деннис Куэйд и Джим Кейзел. «Радиоволна». Издание также американское. Простая накатка. Коробка Viva Eco с такими прорезями. Этот фильм мне понравился, поэтому решил себе приобрести его в коллекцию в таком вот Blu-ray издании. Фильм «Радиоволна». Идем далее. И следующая картина. Это комедия с Майклом Джоем Фоксом, в котором также снялись Вуди Харрельсон, Джули Уорнер. В отношении данного издания здесь интересно, то есть обложка здесь от американского издания, но сам диск сюда, тот, кто это продавал, положил здесь испанский диск, то есть это более новое издание с большим количеством языков. Конечно, русского языка нету, но диск не залочен, проблем нету. Такой вот фильм «Доктор Голливуд». Фильм интересный. Еще одна картина с Майклом Джеем Фоксом в мою коллекцию. Этот актер мне нравится, который, увы, из-за своей болезни не так много в кино снимался последние 30 лет. Фильм «Доктор Голливуд». Далее. Классика 80-х. Фильм под названием «Короткое замыкание». Про Джонни Файва. Джонни 5. Джонни 5. Такое вот издание американское. И в данном издании есть внутренний арт с персонажем и кадрами из картины. Здесь данный диск также залоченный регион А. Если можем видеть данную информацию. Такой вот фильм. Известная картина с 80-х годов про ожившего такого вот робота. Фильм «Короткое замыкание». Далее следующая картина. И это фильм Терри Гиллиама под названием «Time Bandits». «Бандиты во времени». Такое вот издание. Издание это британское. Залочено на регион Б. Здесь у нас снялись Джон Клис, Шон Коннери, Шелли Дюваль, Иэн Холм, Майкл Пеллин и другие актеры. Такое вот издание, такой вот фильм. Стоил он недорого, поэтому приобрел себе в коллекцию его в формате Blu-ray. Такой вот фильм. Наконец, последний Blu-ray.
иностранный, который я хотел вам сегодня показать. Это второй фильм про динозавра в сегодняшнем видео. Первый, как вы можете помнить, это был фильм «Земля до начала времен». А еще один фильм, это фильм под названием «Динозавр». Это диснеевский фильм 2000 года. Здесь у нас нарисованные на компьютере динозавры и другая доисторическая живность сочетаются с настоящими фонами, что потом также делал Дисней, например, в фильме «Король лев» 2019 года. До этого они еще в 2000 году попробовали такое в этом фильме «Динозавр». Такое вот издание. Здесь не заложен он. Здесь 3 региона представлены. Видим, бумажка такая. А также стоит отметить, что данный фильм также является первым, собственно, фильмом от Disney. То есть у них, когда выпускали с Pixar историю игрушек первую и вторую часть. Но вот, собственно, Disney это был первый фильм, в котором персонажи были полностью нарисованы в 3D анимации компьютерной. Это самый первый фильм под названием «Динозавр». Такие вот дела. Это было последнее иностранное издание сегодняшнего видео. Как вы можете видеть, много их было. И осталось 7 российских изданий. И первый из них будет также от Disney. Это фильм «Особняк с привидениями», где в главной роли снялся Эдди Мерфи. Это фильм на основе аттракциона Диснейленда. Вышел в 2003 году, то есть в том же году, что и «Пираты Карибского моря». То есть они сразу 2 фильма по своим аттракционам выпустили. Но если «Пираты Карибского моря» дал большой успех, то этого был успех не такой большой. И решил себе приобрести себе в коллекцию данный фильм. Также это один из многих фильмов с Эдди Мерфи, который вышел с русским языком на Blu-ray. То есть я знаю только 3 таких фильма. Это вот «Особняк с привидениями». Также с Эдди Мерфи на Blu-ray с русским вышел фильм «Как украсть небоскреб». И в формате 4К с русским с Эдди Мерфи вышел фильм «Полицейский с Беверли-Хиллз 2». Вот, в принципе, и все. Все фильмы, которые выходили. Вот не хватало данного фильма «Особняк с привидениями» с Эдди Мерфи в главной роли. Здесь присутствует внутренний арт, который можно увидеть здесь. Такое вот издание, такой вот фильм на основе аттракциона Диснейленда «Особняк с привидениями». Далее, следующая картина. И это последний фильм режиссера Тони Скотта. Фильм под названием «Неуправляемый». В главной роли сыграл Дензел Вашингтон, который много снимался в последних фильмах Тони Скотта. И также здесь у нас снялся актер Крис Пайн. Здесь рассказывается про поезд, который должны остановить. Про неуправляемый поезд. Здесь 2 диска, DVD и Blu-ray. Так. И присутствует внутренний арт с этими 2 персонажами данной картины. Фильм Тони Скотта с Крисом Пайном и Дензелом Вашингтоном по названием «Неуправляемый». Далее, следующая картина. И это эротическая драма, эротический триллер. Ну, точнее, да, эротическая драма режиссера Эдриана Лайна. 9,5 недель. В главной роли здесь у нас сыграли Микки Рурк и Ким Бейсингер. Такое вот издание. Да, этот фильм выходил на Blu-ray с русским языком 9,5 недель. И увидел, когда данное издание, решил себе приобрести в коллекцию этот фильм. Фильм Эдриана Лайна с Микки Рурком и Ким Бейсингер 9,5 недель. Далее, следующая картина. И это снова «Пятница 13-я». Но на этот раз ремейк 2000
Так, какого года? Забыл. Так, ремейк 2009 года. Фильм «Пятница 13». Да, этот фильм, конечно, будет похуже, чем старая франшиза. Но с русским языком на Blu-ray выходила только эта часть. Как, впрочем, и у Хэллоуина, и у Кошмара на улице Вязов с русским языком у этих трех франшиз входили только ремейки из 2000-х, 10-х годов. Такая вот простая накатка от Paramount. Фильм ужасов под названием «Пятница 13». И хочу закончить данное видео 3 изданиями советскими, фильмами и мультфильмами. Первое — это у нас советский вестерн режиссера Аллы Суриковой, где у нас снялись Андрей Миронов, Николай Караченцев. Также здесь у нас снялся Олег Табаков. Такое вот издание. Издание это не на болванке, издание на литье. Искал себе данный фильм. До этого он был у меня на DVD. Попадается не так часто, но вот попался, поэтому приобрел себе в коллекцию фильм «Человек с бульвара Капуцинов». Известный советский вестерн 1987 года. «Человек с бульвара Капуцинов». И, наконец, последние 2 издания. Это советские анимационные фильмы, которые здесь объединены темой. Это сказки зарубежных писателей. Такая вот накатка, также на литье. И в первой части представлены Петя и Красная Шапочка, Малыш и Карлсон вернулся, 100 оловянный солдатик. Вот из интересного, более длинные фильмы — это «Заколдованный мальчик» и «Чиполлино». Хорошие мультфильмы здесь представлены. И во второй части здесь представлены 5 сказок, а именно «Бременские музыканты», «По следам бременских музыкантов», полнометражный фильм «Снежная королева», фильм «Гадкий утенок» и анимационный фильм «Дюймовочка». И данное издание также на литье. Сказки зарубежных писателей. Таких вот 2 издания приобрел. Шедевр отечественной мультипликации, сказки зарубежных изданий. Здесь мультфильмы хорошие, и поэтому приобрел их себе в коллекцию. А на этом данное видео все. Надеюсь, вам понравилось мое видео. Подписывайтесь, ставьте лайки и ждите следующих видео. А на этом все. Пока. Пока.